Вы ее не купите, потому что это прошлый номер. Ну и что? Пошлите вниз. Мы сейчас пойдем в лес. Вот какой темный. Я сейчас хочу включить светильник. Ты что, уже обкакался? Нет, да, просто я вчера обкакался, как они меня пугали. Он сказал, нет, да. А вы не видите там ту белую штуку? Это полов, это дерево. Да? Да. А ты уже, обкакался. Да. Мне вообще очень страшно. Я не последняя и не первая. Я посередине. Да перестань меня бить! Каждый день меня бьешь. Я тебя пугаю. А бьешь, а не пугаешь. Ты меня каждый день бьешь, а не пугаешь, Данил. Вот это добить. Вот это добить.